Сьогодні Ленін ще стоїть на центральній площі Слов'янська. Цілісінький та неушкоджений. Але здається, що залишилося йому небагато. Міністр культури України В'ячеслав Кириленко заявив про те, що держава цілком підтримує громадські ініціативи, що пов'язані з очищенням України від пам'ятників діячам комуністичного минулого. Слов'янська громада сприйняла це як вказівку. Одразу ж активісти почали втілювати настанову міністра. Два дні поспіль. Патріоти намагаються демонтувати іліча. В ніч з 10 на 11 січня патріоти зібралися на площі, щоб самотужки прибрати вождя. За допомогою техніки військових батальйону Січ активісти хотіли звалити споруду, та не вдалося. Завадили військові роти Харків 2 Вчора разі ми зібралися на кружок ваковки. походити. сюди. Приїхали СБУ, приїхав Харків 2 Командири п'яний в смерть приїхали. Езбощик на машині п'яний взяв по площі. У мене є доказати, тому я це говорю. Друга спроба відбулася 11 січня. Народне віче почали з обговорення питання та збору підписів. Прийшли на віче і ті, хто проти зносу і ліча. Наші хати ще теплі після цих смертей. Заїхали окупанти, а тепер ці окупанти кажуть, давайте проводити опитування серед нас, чи населяти нам їхнього бавана, які. Их на это надихнув. В принципе, ситуация абсолютно абсурда. Коммунисты не знают, кто такой Ленин. Я впевнений. они его не читали. Я могу стверджувати, что это фашист номер один. Кому нравится, его не надо ломать. Вот он действительно там, ну убирать его нужно. Понимаете, это старое. 21 век, мы сейчас можем разговаривать, а не ломать. Мы сейчас можем дискутировать. А прошло сколько? Полгода? Вот здесь бы полгода назад пришли бы, подискутировали. Не сполукайте людей э -э, диеты занадто за НАТО решучи. Потому что здесь Ленина мы раптом надумаем и начнем сносить все, выносить с кабинетов, тех, кто там зараз сидит. И если не имеет желания, чтобы до вас забралась. Мабуть, срабить первый крок и приборить того, кто нас подразнит за Меня интересует один вопрос. Почему не пришел сегодня Зантов? Он знает, что на площади будет забрание людей. Почему? Ему он равнодушно относится к тому, что происходит в городе. Второй мой вопрос. Мы опять собрались, поговорили, и все, и Ленин будет встать до какого? До февраля какого года? 16-го, 17-го. Или мы, как в 17 году, будем Ленина сносить? Может, и до этого дойдет. Вы пришли на площадь вставить подписи за снос Ленина или против? Против сноса. Против. Почему против. вы так считаете? А потому что не надо расшатывать дальше Украину. Вы ее расшатали по полной программе. Дело пусть наведут порядок в стране, а потом заниматься... Сколько мы живем в тишине? Чуть-чуть. Ну, а теперь добавить, чтобы у нас начало такое, как Запорожье в Харькове. Хоть оно и бахкает у нас так, в окрестностях так, но ну, а теперь начнется где-то тут, что не так, так, расшатают. У нас что, здесь собралось жителей Словенска все? Сколько здесь? 100 человек? 200? А на 100 и тысяч это, тысяч решение это, а это решение города, это не решение города. Было машины стояли на площади, объясните мне, это пожалуйста. Это беспредел вообще, машины ездят по площади, это что? Там, в жизни такого никогда не было. Против. против? Да. Я вроде. Это история, Может, и пусть против. он стоит, я думаю, что он никому не мешает. Ну, а начинает... начинается, начинается просто вражду, делается между народом. Все, сколько здесь человек собралось, это уже весь город. Это на 100 000, а буквально, ручка, тысяч, буквально кучка. Да. Ну не здесь, не на площади, в украинском городе. Это деятель коммунистического режима, будем так говорить. Есть родители, есть люди, которые этого не хотят. Для вас дорог этот памятник? Для меня ничего не стоит. А для предков и людей, которые в возрасте уже, это важно. Для мене лічна кета как бы не Хай его хотят перенести, хотят можуть разбить, без разницы. Просто его здесь не должно быть и все. підтримують думку щодо зносу цього пам'ятника, цього боввана. Ми живемо в ту епоху, коли треба розуміти, що ці символи, символи колоніалізму України, символи тоталітаризму, який панував більше ніж 70 років, саме більшовицького режиму, має, має бути знесений і десь. В крайнем разе в музее мое находится. Мы не знаем, где подписи ставить, нам мы как-то это неинтересно. Мы просто пришли понаблюдать, ну, как вот люди друг против друга настраивают, зачем это просто. Нам. Это история, и историю не перепишешь просто-напросто. Подпись ставить не буду ни за, ни против, она ничего не даст. Хочу понаблюдать за этим дебилизмом. Потому что я считаю, что э, в принципе Памятник Ленина должен был убран еще в начале 90-х, когда Украина стала независимой. Так получилось, что 23 года мы этого ждем, я во всяком случае, потому что я не считаю, что этот товарищ здесь достоин стоять. Дня через два догоним до, до 20 тысяч, я так думаю, будет подписать. Против сноса, жители против сноса, не следует в городе, который пережил войну, Поднимать этот вопрос вообще не следует. Есть очень много вопросов, которые нужно решать немедленно в городе. Мы собираем здесь подписи. Тут все люди против сноса. А вот этот, который сейчас разоряется на сцене, пусть берет, он не имеет права даже этот флаг в руках держать. Пусть берет автомат и идет отстаивать Украину, а не сносить памятники. Слава Донбассу! Ми, отак станем, ми так всі станімо, і ми не дадимо дадим люди. Всі стануть, пусть на нас у ну Щоб показати міській владі серйозність своїх намірів, патріоти влаштували репетицію демонтажу Леніна. Та не всі зрозуміли, що дійство відбувається жартома. Перехожий дідусь відчайдушно кинувся захищати споруду. Мовляв, хай там що, але ні назвалити не дам. Чому ви такі зли? Ми зли. Чому ви такі злі? Ви злий. От як ви думаєте, які ми повинні були бути? А ти знаєш об этом і ні? Ой-ой-ой. Назбиравши чимало підписів, як за, так і проти зносу вождя пролетаріату, слов'янці розійшлися, але патріоти пообіцяли до дня соборності України, що святкують 22 січня, Леніна на площі не буде.